И вот дотопали однажды апостолы в город, там, где любили больше всего слушать что-то новое, новости о, о происшествиях, я так понял. Ну вот, и стали они рассказывать апостолы этим людям на собрании людей о жизни вечной для людей. Одни смеялись, вторые говорили, кто такой будет слушать. А третий говорит, в следующий раз об этом послушаем вас, в следующий раз, у нас сейчас дела заняты мы. Новости смотрим. Как там с войной дела, с нищетой, с инфляцией, с деньгами. От чего нефть так дорого стоит?